Так, ребята, помните, все стуки, да, стуки. Еще были недовольны мною, что я сюда полез. Я сюда лезу не от безделия. Вот, смотрите. В итоге, что я обнаружил? Видите? Вот она причина стука. Вы не поверите, как он меня достал. Я полностью ходовую проверял 2 раза. О. Хвала Всевышнему. Самое главное сейчас ее подтянуть, и все нормально будет. Вот почему я сюда полез. Дорогой ты мой, кто бы ты там ни был.